86, 843. Истребители, перехватчик выдает команды, что мы перехвачены. Офигеть. А где он есть? 335 на эшелоне, 8600 стандарт. Бортовой номер 886, 843, на связь. 86, 843, бортовой, 58 бортовой, слышу отчетливо. Понял, вы прихвачены дежурными силами ППО. Следуйте за нами с курсом 337. Вас будут принуждать к посадке на аэродром Дягилева. Как вы меня Охренеть. принял вас отлично, сию, когда вышли на связь. А так, как бы слева вы должны были выполнить такой маневр, поэтому я не сразу понял. А сейчас, когда установили связь, да, сейчас договорюсь с товарищами, которые у нас командуют, и будем выполнять ваши действия. Попробую их уговорить. 44-8-37 выходил с вами с левой стороны, снизу покачивание крыла на крыло и указывал направление. Выходил с вами на связь на 20 канале, далее на 1 канале и вышел на 5 канал. Хорошо, с левой стороны выше полета хотя бы надо было чуть-чуть, потому что ниже полета у вас плохо наблюдаемо. 44-8-37, ввиду того, что солнце находится с правой стороны, очень сильно слепит, и мы вас теряем. Поэтому, чтобы не допустить близкого сближения с целью и не нарушить меры безопасности, вышли слева по времени. Охренеть. Что еще могу сказать? Переходим под ваше управление. Пассажирский самолет, пассажиры волнуются. Пока под ваше управление. Мой режим полета, прибор 500 и на снижение вертикальное не более 10. Понял. Микрофон контроль 86-863.